Здравствуйте! Сейчас 4 часа утра. Небо все затянутое тучами, такими серыми, свинцовыми. И мне это все вообще не нравится. И в чем все дело? Я вот уже как неделю кашую, и кошу сено. Сейчас я накосил довольно-таки приличный уже объем. И вот вчера я это все стащил к своей копнице. Вот так вот. И сейчас, ой, с... скирде. Скирда. Вот сейчас я это буду все скирдовать. Я ее собирал. Это про это было видео на поддонах. Потом такое шест поставил. Вот так-то вот. Ну и сейчас я иду ее э... на нее ложить сено. Потому что если нет, и если это все зальет дождем, то это все будет очень плачевно все витамины уйдут опять в воду. То есть дождь намочит траву, она высохнет и станет желтая. Сейчас все зеленая. проходим мимо здесь моих синокосов. Вот это вот один из первых. Вот я начинаю косить отсюда. Иду вперед. Потом за этими деревьями следующий синокос. И через дорогу еще один синокос. И еще в конце деревни еще один синокос. И так, покуда хватает сил. А? Вот некоторые блогеры, которые уехали в деревню, живут там, все такое, снимают видео, и вот у них такая проблема, как я постоянно слышу, это то, что нету никаких ресурсов. Все ресурсы подделены между уже селянами, и все надо, короче, делать заново, то есть надо сцена косы делать свои, то есть это где-то там надо искать варианты с травой еще с чем-то там вот здесь же у меня такая ситуация везде асфальт, везде электричество мусор вывозят два раза в неделю и офигеть как супер много сенокосов здесь домик стоит такой в нем я храню сено, его прям не видно отсюда вам. Он весь такой партизанский, скрытный. Вот это еще один мой синокос. Вот здесь вот он кончается. Туда идет. Хотя бы, конечно же, и вот этот бадыль надо было бы срезать, но на него нет ни косы и нет никаких сил. Вот за этими тополями. Еще один синокос такой стоит. И в общем отсюда бы я где-то снимаю тонна полторы. Тонну полторы вот с этих трех синокосов где-то у меня выходит конечно же это не так много как не надо это самые такие суперские сенокосы они прям стоят под боком около дома около моей скирды около моего синохранилища вот стажочек маленький лежит у меня вот тут все что скосили тут бурьян скосили но все равно для коз это супер поскольку бурьяне на самом деле то есть бурьян это не только там короче такая трава всякая не особенно хорошая да а бурьян это витамины это разнотравие это цветы разные короче бурьян это очень полезно для коз не знаю как для коров для коров походу не очень вот тут моя коса стоит вот около вот деревца короче еще чем в таких деревнях удобно это тем что все стоит по своим местам на том месте то стоит на том месте то стоит это так супер чувствуешь себя как дома вот так-то вот вот сейчас подходим к моему это какому-то там по счету фиг его знает синокосу вот так вот у меня есть один большой синокос на гектар ну какой он большой синокос для моего хозяйства сейчас это большой синокос в общем это маленький сенокос. Я с него снимаю около тонны. Вот так-то вот. Как я примерно считаю сено? Как я снимаю, сколько получается? Примерно вот по весу. И я там гружу сено, понимаю его вес, ну, на взгляд, ну, на ощущение. То есть я рукой пробую. Вот делаю вязанки такие одной виза где-то у меня выходит 30-40 килограммов скирду складываю на веревке потом складываю ее на мотоцикл увожу вот так то вот вот такой вот у меня